Ну что такое? А что, дурачок ты, вот что. Ну, в голосе. Яйцо надо, да, сырое тебе? Давай, давай. Пой. Ну что такое? Давай. Не в голосе. Вот молодец. Молодец, хорошо. Давай, давай. Ты пишешь, да? Давай, давай. Будет долго показывать. Давай, давай, хорошо пой. Сейчас старается. Давай, давай. Ну-ну. Мое там не слышно? Слышь. Главное, в угол отвернулся.